состоят стоят в независимой ассоциации Банка Украины. В настоящий момент в состав ассоциации входит 86 банков. Но так как мы решили провести этот турнир очень быстро и стихийно, в преддверии Евро-2012, всего 20 команд оказалось готово. Но вы можете посмотреть, что праздник удался, через несколько минут будет финал, мы определим самую сильную команду. Самое главное, что результатом игры стало то, что банкиры, работники банков, они сдружились, они реально занимались спортом, играли в футбол. Не только надо работать, но и вместе проводить время. Поэтому задача нашей ассоциации консолидация банковской системы. Это один из вариантов. Я думаю, что этот турнир станет ежегодным. Я уверен в том, что мы придумаем другие еще направления, может быть, другие виды спорта. Сейчас над этим работаем. Но мы хотим, чтобы для каждого банка это был праздник, проведение таких турниров. А кто-то банки участвуют или какие-то другие компании? Или кто -то самый фаворит, кто -то Участвуют только банки. Это основное правило. В командах только работники банков. Не может быть человек со стороны. Сейчас финал будет проходить между командами банка и командой Первокорейского международного банка. Только что третье место заняла команда Альфа банк. Я ну, думаю, через несколько, там, через час мы будем знать победителя. А банки какие вот Мелкие, крупные, средние. Какие... Те, у которых есть футбольная команда. У нас есть ограничения, кто участвует. Большой банк, маленький банк, кто успел сделать сформировать команду, тот и участвует в турнире.